Якутская народная сказка «Непослушный медвежонок». У нас в Якутии зима долгая. Все ждут с нетерпением, когда же начнет пригревать солнышко и растопит снега. Вот, наконец, наступили теплые весенние деньки на радость зверям, птицам и рыбам. Вот и медвежонок, родившийся совсем недавно, тоже обрадовался весне. Был он маленький и даже не знал, что он медвежонок. Увидел птиц, захотел с ними полететь, да с горы упал. Хорошо хоть за ветку зацепился и в снежную яму бухнулся. Сидит по шею в снегу и ревет. Тут мама-медведица из берлоги вылезла и сына вытащила. Медведица очень хотела, чтобы он вырос настоящим медведем, большим, умным и сильным. «А для этого ты должен хорошо кушать», — говорила она, но в ответ раздавалось: «Не хочу и не буду». Медведицу это очень огорчало. «Ну вот, не хочу, не буду. А ведь тебе еще столько нужно узнать. Без моей помощи ты пропадешь. С тобой может случиться все, что угодно». Подвела медведица сына к упавшему дереву, кору соскребла и показывает: «Вот, смотри, жуки. Они очень вкусные, не хуже ягод, только лови». А медвежонок вместо этого за лягушкой погнался. Мама вслед ему кричит: «Я кому говорю? Иди сюда. Где ты там?» Лягушка упрыгала, а медвежонок оказался в луже. Жуков тем временем птица склевала. Вытащила медведица сына из грязи и повела полезные корешки искать. А он в лес побежал. Интересно же, что там за деревьями? «Да куда же ты опять? Стой!» Догнала медведица его и говорит: «Иди за мной, никуда не уходи, а то потеряешься». Не буду, не хочу. Я сам себе еду найду. Оттащила его мама от сухой коряги, но уже скоро опять слышен ее голос: «Чего тебе там надо? Ну что за ребенок?» Днем медведица повела сына ловить рыбу. Спустились они к реке. «Вот мы и пришли. Сам только в воду не лезь. Одному нельзя», — строго говорит медведица. А медвежонку тоже хочется лапами по воде бить и смотреть, как рыба прыгает. Медведица снова сердится. «Нельзя, говорю. Ну что ты будешь делать? Унесет тебя река». Да куда там? Сын уже по шею в воде. А рыбу, которую медведица на камне медвежонку бросала, чайки вовсю клюют. Рассердилась медведица, схватила сына за загривок зубами и на берег выволокла. «Маленький ты еще! Стой здесь!» — обиделся медвежонок. Не хочу и не буду. Повернулся и убежал в тундру. Бежит и ворчит: Подумаешь, маленький, другие, что ли, большие? Да я и сам большой. И не заметил, как мимо волка пробежал. Серый его только голодным взглядом проводил. А тут, как выскочит кто-то из-под земли, раз — и скрылся, и опять появился. Ой, ты кто? «Еврашка!» — сказал странный зверек и прыгнул в какую-то дырку. И тут же вылез из другой, позади медвежонка. Тот спросил: Слушай, а что ты умеешь делать? «Свистеть!» Свистеть? А зачем? «А вот, смотри!» Стал Еврашка столбиком и свистнул. Тут же из других дырок выскочили такие же еврашки и стали свистеть. «Мы так разговариваем!» — объяснил Еврашка. Ой, разговаривайте? Здорово! Я тоже еврашкой буду. Сейчас как свистну. Открыл медвежонок рот и заревел:
О-о-о! Еврашка от испуга чувств лишился, а другие в норке спрятались. Очнулся Еврашка, отряхнулся и сердито сказал: Тоже мне Еврашка нашелся. Уходи. Обиделся медвежонок. И не хочу я быть этим Еврашкой. Только свистеть и умеют. И пошел дальше. Вышел он на берег реки. А берег-то был крутой. Покатился медвежонок, да прямо в реку. Вынырнул он, смотрит, тут еще кто-то. Познакомиться бы. Но как это сделать? Сверху только ноги видны. Опять нырнул медвежонок. Да что же это такое? Снизу тоже ноги? Что это за зверь такой? Вылез медвежонок на берег, а тут и чудной зверь из воды вышел. Ты кто? Ты кто? Я утка. Утка? А что ты умеешь делать? Кря-кря-кря-кря. Что? Плавать, нырять, а еще умею ходить красиво. Кря-кря-кря-кря-кря. Ходить? Это я умею. Я тоже буду уткой. И ходили они так красиво до самого вечера. Но когда стало смеркаться, медвежонку надоело красиво ходить, и он спросил: А что-нибудь еще ты умеешь делать? летать. А что, я хуже, что ли? Я утка. Сказал медвежонок, разбежался и прыгнул за ней с обрыва. Да вот летел он недолго, скоро в реку плюхнулся. Течение подхватило его и понесло прямо к водопаду. Пытался медвежонок за камень ухватиться, да не смог. Так с грохочущим потоком вниз и рухнул. Внизу река успокоилась и вынесла медвежонка на песчаную отмель. Очнулся медвежонок, сел на песке, озирается. Вдруг видит, в прибрежных зарослях появился зверь с голодными глазами. Испугался медвежонок, бросился бежать, а зверь за ним. Сиганул медвежонок через упавшее дерево и за стволом схоронился рядом со знакомой уже лягушкой. Зверь их не заметил, через дерево перепрыгнул и исчез в лесу. Полежал еще медвежонок, потом встал и побрел дальше, а лягушка следом за ним прыгает. Высунулся медвежонок из травы и видит. Тот, от кого он убегал, на кого-то огромного наткнулся, поджал хвост и пятится, а гигант лапой землю роет и рычит. Зверь с голодными глазами прижал уши и скрылся в траве. Тогда медвежонок подошел поближе и спросил того, которого испугался тот, который убежал. А это кто был? Волк, ответил тот. Волк? А вы что, никого не боитесь, что ли? Нет, не боюсь. А вы что, самый сильный? А ты как думал? Усмехнулся незнакомец и полез на огромное дерево. Вскарабкался повыше, достал из дупла что-то желтое и стал есть. Вокруг него пчелы вьются, а он и ухом не ведет, чавкает. А что это вы там делаете? Мед ем. Тут медвежонку на морду этот мед капнул. Лизнул медвежонок и понял, что мед ему очень-очень нравится. А вы кто? Медведь. И тогда медвежонок побежал назад к маме. Долго бежал, запыхался. Наконец оказался он на высоком берегу. Смотрит вниз, а медведица в реке ловит рыбу. Медвежонок кубарем вниз скатился и закричал: «Мама, мама, я не хочу быть ни еврашкой, ни уткой, ни волком, ни лягушкой». Медведица вышла на берег. Да? А кем ты хочешь быть? Медведем. Медведем? Это хорошо. Правда, ты и так медведь, только еще маленький. По дороге домой медвежонок спросил:
Мама, а ты тоже медведь? Ну да, я же твоя мама. Ответила медведица. И пошли они дальше по лугу, усыпанному цветами. А медвежонок очень радовался, что теперь знал, что он медведь.